ты будешь рассказывать. Так, вот это у нас пошло же снимать, да? Это у нас верстак. На верстаке мы делаем тут всякую фигню, короче. Он выполняет еще роль пресса, как бы здесь есть вин, такие винты, как бы ими можно тут сжимать форточки, всякую ерунду. Это шуруповерты. Это фрезер ручной вертикальный Black and Decker, очень хороший очень хороший Лакенбекер. Вот к нему прилагается набор фрез, всяких конусных, профильных всего. Это киянка, просто Леша, не кури в мастерской, ради бога. <laughs> это фрезер. Фрезер у нас самодельный, как бы. Это отбойник. Как бы вот на двух винтах он регулирует. Это режим. Зимание стола производится четырьмя болтами, связанными между собой цепью, как бы и вертушка, как бы откручивать, выкручивать. Неплохой, нормально. 5000 оборотов, как бы достаточно для фрезеровки, для домашней. Это тут у нас рама стоит, склада еще нету. Там покрасочный угол. Это у нас. Резинка, калибровочный станок, конечно, правда сейчас без вытяжки, но в ближайшем будущем она уже как бы делается. Лёша, не курит ты в мастерской? Ты спалишь в мастерскую? Это гоняли обкладку, короче, на окна, на вот эти окна, они стоят без обкладки. Вот так, это здесь у нас наверху пресс лежит оконный, просто два винта как бы и столешница токарный станок. Вот так вот. Такие дела. Все работает как бы. В одну сторону. Реверсивная. И во вторую. Отбойник регулируется вверх-вниз и в 3D. В 3D регулируется. По горизонтали, по вертикали. <laughs> Это лестница. Там Леша живет. <смех> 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 То есть там на черда опилки там. таком такому производим заточку фрез лишь сделай тише. Леша. Сделай чуть-чуть тише. Здесь тачу сам стамецкий, фрез пойдем в распиловочный цех. Это у нас, это у нас шлифовальная машина вертикальная. Это шлифовальная машина горизонтальная. А звук нормально здесь да. okay. Ну, вот это у нас циркулярка такая простенькая. Как бы это выключено, Леша. Как бы просто одна резетка на два станка. Вот Сейчас подключим. Как бы это. Это у нас фуган. Это у нас циркулярка. Это у нас фуган. Это у нас торцовка. Это, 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 это у нас Леша. Это лобзик такой простой вырезать, всякие, такие незамысловатые, как бы. Это тектоником тут. <laughs>